Друзья, всем привет! Меня зовут доктор Шацкая Яна, и сегодня поговорим с вами на тему противокашлевые средства. Сразу скажу, я против противокашлевых средств. Кашель — это хорошо, нужно запомнить это раз и навсегда. Кашель — это защитная реакция организма. Все дело в том, что, попадая в респираторный тракт, бактерия во время кашля и сокращения ваших бронхов, она начинает подниматься вверх, проглатывает это, и эти бактерии выходят без вреда для здоровья естественным путем. Так вот, когда ребенок начинает кашлять, и мама дает какой-то муколитик или противокашлевой препарат, а если дает смесь, то это просто сразу же показания для реанимации. Муколитики для детей — это крайне редко назначающие препараты. То есть тогда, когда ваш ребенок не может сам откашлять, этот ребенок должен быть инвалидом или у него быть какие-то другие проблемы. Но чаще всего здоровый маленький ребенок может откашлять это все самостоятельно. Когда пьется муколитик, начинают заливаться легкие клетки, в легких начинают продуцировать все больше слизи, она накапливается, и ребенок начинает захлебываться в собственной мокроте. А если вы даете еще кашлевой, то рефлекс не работает, и легкие стоят в таком состоянии. И вы ни муколитики, ни ребенку, ни взрослому без назначения врача, а даже если вам назначил доктор, то очень хорошо подумайте, стоит вам на простой ОРВИ давать данные препараты или нет. Желаю вам всем здоровья, ссылочка внизу, идти ко мне на консультацию, подписывайтесь, чтобы не потерять. Я вас всех люблю.